В течение многих лет Кремль ведет гибридную войну против Европы, вмешивается в выборы, провоцирует массовые беспорядки и подрывает устойчивость демократии. На фоне войны России против Украины возрастает напряженность в Балтийском регионе. Масштабные кибератаки, штурм границ с мигрантами, глушение сигналов GPS, вербовка преступников для диверсионных актов – это лишь часть гибридных методов войны России против балтийских стран. Кремль нацелен на жизненно важную инфраструктуру, которая связывает Эстонию, Латвию и Литву с остальной Европой. А Балтийское море превратил в идеальную арену для диверсионных операций. Какова истинная причина аварии в Балтийском море, из-за чего гибридные операции стали главным инструментом России и почему балтийские страны оказались под ударом гибридных атак Кремля. Гибридная война в России изучается очень серьезно и давно, причем на научном уровне. Они пошли намного далее планирования военных или спецслужбистских операций. Они уже это прорабатывают на уровне научных трудов, выводя, по сути, эту доктрину как в такую чуть ли не центральную доктрину на лоббирование, скажем, да, позиций геополитических Российской Федерации в целом. Более того, с каждым годом перечень вариативности этих методов инструментов он только расширяется. Например, возьмем Эстонию. Да, вот в плане гибридных угроз. Да, вот конкретный стран Балтии. И в Эстонии уровень цифровизации 95%. А мэр города мы с ним э, сидим в холле одной из гостиниц э, Киева, обсуждаем вопросы там взаимодействия, и он прямо при мне, э, смотри, говорит, э, я вот сейчас подписываю соответственное решение по своему муниципалитету. Более того, э, в конкретной Эстонии физическая подпись запрещена, потому что она может носить коррупционный характер. Когда электронная подпись, когда база данных полностью верифицирована, уровень возможной манипуляции или коррупции, он также ну, сводится почти к нулю. Классно? Классно. Но есть нюанс. Это все очень открыто, транспарентно, антикоррупционно, и все понятно. Но когда вот эта мотивация у нас была уменьшить количество бумаги и все перевести в цифру, у нас возникла другая проблема – кибератаки со стороны Российской Федерации. Россия будет искать возможности. Для России, если ты сделал единые электронные базы данных и их нормальным образом не защитил, это клондайк Альдорадо ну, как бы ничего лучше, в принципе, не надо. Зачем подкупать какого-то чиновника, где-то в кабинете министров, в каких-то министерствах? Зачем это все? Ты просто все это можешь делать с одного портала. Гибридные операции участились в 2022 году, после начала полномасштабной войны России против Украины. Ареной для противостояния Москвы с Европой стала Балтика как один из ключевых коммуникационных узлов для целого ряда стран. Подводные кабельные линии связи используются там не только в военной, но и экономической сфере. География Балтийского региона как отдельной части Европы удобна для проведения России гибридных операций. Если мы говорим про гибридные угрозы страны Российской Федерации именно в этом регионе, мы должны понимать, а почему вообще существует коммуникация через Балтийское море? коммуникация газа, коммуникация электричества, коммуникация э, узлов связи, почти все, что обеспечивает связь э, стран Балтии, да, там, той же Финляндии с Европой. Почему мы говорим с Европой? Почему мы их разделяем? Да, вот в целом, может быть, кто-то задаст такой вопрос. Ответ простой, потому что Калининградская область. Вот в чем вопрос. Проложить такие каналы через Балтийское море намного ну, дешевле. Но, наверное, ключевая причина, про которую, наверное, много кто молчит, а может быть и не знают, боятся все-таки прорыва сухопутного коридора в Калининградской области. И вместе с тем, мне кажется, что Путин все-таки будет разыгрывать карту Калининградской области. По целому ряду причин. Не потому, что ему так хочется даже, а потому, что, по сути, и сейчас, когда последняя волна расширения НАТО это Швеция и Финляндия, да, и теперь, по сути, бассейн Балтийского моря, это теперь, ну, как бассейн НАТО. То есть им не нужно, как самоцель, пробить коридора для Калининградской области, а им нужно для того, чтобы влиять, дестабилизировать весь регион стран Балтии, нордические страны, но там уже, в принципе, и Центральная Европа, там же уже и Польша, и недалеко на Германии. Россия активно изучает слабые места Европы. И Балтийское море оказалось идеальным для проведения диверсий. Оно относительно неглубоко и пересекается важнейшими линиями связи между странами-членами НАТО. Подводные кабели в Балтийском море являются основой энергетики, а также военной и экономической коммуникации в регионе. Россия имеет свободный доступ к морю из нескольких портов. А ее коммерческие суда без проблем курсируют в международных водах. России нужны э, свободные пути коммуникации через Балтийское море, поэтому э, они вот в общем-то э, и э, делают все, чтобы эти пути каким-то образом обеспечить. Россияне начали искать пути как в перспективе влиять и ну, на обстановку в Балтийском регионе, как на военную ситуацию, так, возможно, экономическую, другими путями, вот этими гибридными. Для этого у них был очень такой достаточно хорошо развит, разви, развитый инструмент. Называется он ГУГИ, Главное управление глубоководных исследований. Это специальная засекреченная часть которая подчиняется Министерству обороны России, создана она еще в 60-е годы прошлого века. Ее задача – это осуществление подводных спусков, поиск под водой различных объектов, которые могут интересовать. Это гидрофоны, это подводные кабеля, это трубопроводы, кабели связи. А, ну, другая любая аппаратура, которая представляет интерес. Вообще, ну, гуги, они натренированы на такие подводные работы на глубины до 6 километров. И для этого имеют специальную аппаратуру, которая базируется в, на Кольском полуострове. Где находятся эти кабеля подводные, можно найти даже в интернете. Uh, как дообследовать uh, точное нахождение, это, в общем-то, можно сделать при помощи обычного, ну, не, не обычного, а такого достаточно хорошего фиш uh, вот на глубине там 200-400 метров цифрового, который стоит, может быть, несколько тысяч долларов. И задача решается. Ну, плюс э -э, эти страны действительно у них, они не являются такими сырьевыми придатками, как Россия, которые, ну, скажем там, от 36 до 52 процентов ВАО э -э, их э -э, бюджета составляют эти нафтопродукты. У них в основном это сервисы, это продукты IT, инженерия. Э -э, Придается вся эта информация, бизнес осуществляется по как раз кабелям, вот этим передачей информации в том числе. Они видят это, выявляют этот как бы такие критические слабости, вот, и они действуют, это ничего не стоит фактически. В ночь на 8 октября 2023 года операторы газопровода «Балтик Коннектор» зафиксировали резкое падение давления в системе. Позже стало известно, что вышедшее из Санкт-Петербурга китайское судно нью нью Пола Биа» бросило якорь и перерезало трубопровод между Финляндией и Эстонией. 77-километровая магистраль проходит по Финскому заливу и части Балтийского моря, простирающейся до российских территориальных вод. Далее произошла череда аварий, которая имела ряд схожих деталей. 15 ноября 2024 года еще одно китайское судно вышло из российского порта Услуга. Спустя три дня финский государственный провайдер услуг передачи данных сообщил о неисправности кабеля между столицей Финляндии Хельсинки и немецким портом Росток. Через несколько часов техдиректор литовской телекоммуникационной компании заявил об обрыве подводного интернет-кабеля, соединяющего Литву со Швецией островом готланд. Позже стало известно, что это китайское судно проходило вблизи линии связи в Балтийском море примерно в то время, когда там было обнаружено повреждение. А в декабре издание The Wall Street Journal, ссылаясь на анонимные источники, написало, что российская разведка приказала капитану корабля, которым оказался россиянин, перерезать кабели с помощью якоря. Разные европейские СМИ где-то имеют определенно разные трактования событий. На дне возбуждают уголовные дела, а потом какие-то порохнители выходят и говорят, что нет, там то или иное китайское судно там вроде бы как не имеет отношения к повреждению кабелей. Но то, что там есть след Российской Федерации, на самом деле, но ну, вот лично у меня нет никакого сомнения. Это больше похоже на подготовку. Это больше похоже на тестирование сценария. Что я имею в виду? Если обрывают электрический кабель, то тогда страны Балтии, их генерация, возможности генерации электроэнергии, они не будут покрывать их потребность. То есть если планировать теоретически, в том, в том числе и обрыв газа, да, то есть обрываем сразу коммуникацию, обрываем газ, обрываем электроэнергию, тогда, если, например, какая-то спецоперация русских планируется на ночное время, смогут ли внутренняя генерация покрыть потребности стран Балтии, скорее всего, нет. Ну вот а дальше уже комбинация, дальше комбинация гибридных факторов и угроз, которые одновременно могут реализовываться через вот этот узел, как мы уже с вами говорили, Балтийского моря в отношении, прежде всего, своей цели Калининградской области. Вот как по мне, вот именно Затем Россия сейчас тестирует, тестируют инструменты безопасности, инструменты логистики, инструменты экономического взаимодействия между европейскими странами, которые проходят через Балтийское море. В декабре 2024 года произошла еще одна авария. На этот раз целью стал подводный высоковольтный электрокабель EastLink-2, соединяющий энергосистемы Финляндии и Эстонии. Финским спецслужбам удалось на горячем задержать судно, причастное к инциденту. Более того, нефтяной танкер Eagle S оказался одним из судов так называемого «теневого флота России». Возможная диверсия была осуществлена по уже отработанному алгоритму. Танкер Eagle S, зарегистрированный на островах Кука с российской компанией, якорем разорвал интерконнектор. Теневой флот России – это просто сленг. Это не какая-то такая, скажем, ну, установочная фраза, как, например, военно-морской флот России. Это организация, которая там вызнается в мире, там, она принадлежность. Если какой-то корабль ВМФ России произвел какой-то незаконный акт, то за это отвечает государство Российская Федерация. Вот. А если танкер э, вот этот, Теневого флота России что-то сделал, то очень-очень э, сложно доказать, что между действиями этого танкера э, есть какая-то связь с государством Россия. Почему? Потому что этот танкер э, имеет флаг одной страны, не России. Принадлежит он, как правило, офшорной компании, не России. Единственное, что там российское, скажем так, ну, кроме, может быть, экипажа частично, это нефть. Потому что нефть была загружена в порту вот в этом Балтийском. Э, и ее очень легко доказать по химическому составу, что это российская нефть. Тот вопиющий случай, когда а, вот этот танкер, а, он, а, когда подходил в район а, вот этого кабеля Eastlink, он просто припускал свою якорь-цепь а, а, на глубину близкую к морскому дну. Он не тащил этот якорь-цепь. При прохождении вот к этому кабелю можно его просто ну, резко опускать, его за, за счет этого кинетического удара многотонной вот этой вот машины можно осуществлять его фактически перерубание, либо там просто его раздавливание этого кабеля. То есть тут была очень спланированная акция. И вообще, когда, ну, это ненормально, когда якорь цепь, вернее, якорь сам, он находится не в своем штатном месте закрепленном, а опускается даже над уровнем воды. Тут важно доказать, что вот этот капитан, который управлял кораблем, управлял экипажем, осуществлял какие-то манипуляции якорь-цепью, что это делалось, ну, скажем, осознанно, преднамеренно и по чьей команде. Россия всячески пытается удержать энергетический контроль над регионом, в котором расположена Калининградская область. Но несмотря на сложную ситуацию, в феврале 2025 года страны Балтии отключились от российской энергосистемы, тем самым укрепив свой суверенитет. Однако угроза новых диверсий в регионе только нарастает. Если говорить про, ну, например, вариативность таких гибридных угроз, скажем так, в направлении Калининградской области со стороны Российской Федерации через территорию Беларуси, мы можем смоделировать, ну, понятное дело, что это не более чем, скажем так, моделирование, не более чем, скажем так, результат анализа действий, которые раньше проводила Российская Федерация. Но мне кажется, что все-таки фу функции у северокорейцев, которые сейчас используют Российская Федерация, намного больше. Кто-то их отправлял, скажем так, на Донбасс и так далее. Но в этом, опять же, есть довольно-таки сомнительная история, потому что они рассинхронизированы, все-таки они говорят на разных языках. То есть северокорейцам нужна максимально узкая функция, чтобы их использовать. Вот в данном конкретном случае такую узкую функцию они нашли в в Курской области, но я абсолютно не исключаю, что, например, когда уровень синхронизации с российскими войсками северокорейцев возрастет, а сейчас уже он вырос, надо называть вещи своими именами, и, и придет очередное пополнение живой силы, ну, почему вот такой сценарий гибридной угрозы очередной со стороны Российской Федерации они не смогут реализовать, например, на пробитие суальского коридора в Калининградскую область с помощью кого? Правильно, с помощью северокорейцев. Да, понятное дело, что так или иначе, потом обвинят Россию, но Россия скажет, секундочку, кто воевал? Северокорейцы. Ну так объявляйте войну в Северной Корее, в чем проблема? Или, например, откуда шли? С России? Нет, с Беларуси. А Беларусь отдельная, а страна отдельная. Понимаете, да? То есть гибридные войны, это запутать следы, запутать прямые следственные связи между собой. И находить находить бреши, и вот это очень важно, находить бреши в международном законодательстве. То есть как раз э, гибридная война, элементы, инструменты гибридной войны, они очень часто используют бреши, например, в статуте организации объединенных наций, э, они используют как будто ну, демократические площадки, например, там ну, Генассамблея ООН, Радбез ООН, э, частью которой является Российская Федерация, для своих манипулятивных целей, ну, и для того, чтобы реализовывать или подтверждать, усилять уровень гибридных угроз. Россия различными способами тестирует возможности балтийских стран к защите своих границ. И эта тенденция наметилась еще до полномасштабного вторжения. Военные учения, перебрасывание огромного количества солдат и тяжелой техники из Российской Федерации в Беларусь и Калининградскую область. Все это никогда не скрывалось, а наоборот, широко демонстрировалось миру в новостных материалах. Кремлевская пропаганда регулярно изображает страны Балтии как подстрекатели войны русобов. Армии интернет-тролли и бота в социальных сетях продвигают пророссийские тезисы. Кроме того, Кремль активно использует русскоязычное меньшинство в балтийских странах, чтобы посеять внутренний раскол. Все сценарии гибридных угроз в данном случае Российская Федерация будет пытаться реализовать одновременно. Поэтому сейчас, да, действительно российские анклавы под серьезным вниманием в странах Балтии. А мы же прекрасно понимаем, что там есть населенные пункты, например, в той же Эстонии, которые там на 90-80% русскоязычные. Вот именно эти территории находятся под наибольшим влиянием со стороны гибридных угроз Российской Федерации. Я возвращаюсь к своим предыдущим тезисам. Нужно ли Российской Федерации использовать, например, прямую военную силу, чтобы получить какой-то анклав, например, в условной Эстонии? Зачем? Нет, не нужно. Им нужно просто напросто иметь среди русскоязычного населения, которое потихоньку туда интегрируется годами спецслужбистов, спящих агентов, которые через горизонтальные связи сетей, а сетей сейчас очень много разного рода, в том числе, кстати говоря, по вере, там у ПЦМП и так далее, аналоги. То есть ихняя задача может быть очень очень простая. Собрать большую группу, в центре которой спецслужбисты, в виде, например, мирных акций пройти по центральным улицам или нужных им городов, или в том числе, соответственно, столиц, а потом, возможно, вообще просто-напросто взять там, в окружении, взяться за руки там, базы НАТО, сделать это живое кольцо, не дать оттуда выехать ни одному танку. Для этого не нужно не привлекать самолеты, ни танки, ни вертолеты, вообще ничего. Блокируется, по сути, жизнедеятельность конкретной страны. А еще представьте себе, если на фоне всего этого происходит какое-то пробитие Сувальского коридора, еще и на фоне этого обрезаются кабеля электро, газа и соответствующие коммуникации, которые соединяют страны Балтии, ну, условно там, да, с Польшей и Германией, на уровень дестабилизации того, что будет происходить там будет просто максимальной. Полномасштабное вторжение россиян в Балтию в ближайшей перспективе маловероятно. Как отмечают эксперты, ресурсов для большой войны в Европе у Кремля нет. Балтийские страны, как восточный фланг НАТО, усилены постоянным военным контингентом Альянса. Однако гибридные операции это новая угроза для Запада, которой нужно учиться противостоять. Гибридная война в Балтии – это самый большой вызов, с которым мы сталкиваемся. Мы говорим об агрессивном поведении России. Они пытаются нарушить нашу жизнь. Они также испытывают нас как альянс, чтобы увидеть, как далеко они могут зайти. Кшиштов Яворский, вице-адмирал Польши. В январе 8 стран НАТО в Балтийском регионе договорились об общем плане действий по обороне акватории от российских диверсий. Миссия под названием «Балтийский часовой» предусматривает отслеживание маршрутов кораблей. На саммите в Хельсинки принято решение значительно увеличить число боевых катеров, самолетов-разведчиков, надводных и подводных дронов. Кроме того, будут подключены подлодки и спутники. Можно определить э, такой, скажем, контур охранной системы тех же кабелей, какой-то периметр охранный определить, через который, если э, судно какое-то, либо подводный аппарат осуществляет какие-то маневрирования, пересекая этот контур, охраны, то можно говорить уже с высокой долей вероятности, что может случиться что-то. И в этот момент как раз можно какие-то внедрять противодействия. Это может быть в первую очередь какое-то противодействие, возможно, радиоэлектронное, то есть это прерывание, потому что любой объект под водой, над водой, он управляется. То есть сразу перерываем, значит, ну, а радиоэлектронные средства очень сильные на Западе. Потом, как минимум, документирование того, что происходит, документирование. Ну и какие-то, возможно, какие-то системы исполнительные противодействия. Я не исключаю, что может быть применено оружие против таких кораблей э, и судов, которые осуществляют такую деятельность. И, кстати, это полностью даже в международном морском праве, э, таком, скажем, очень демократическом, есть определенные инструменты. Решит ли это проблему полностью? Нет, конечно, не решит. Поэтому на, на, что она и гибридная война? Чтобы постоянно искать маленькие щели, куда можно зайти в, в безопасности. А если брать Балтийское море, так это не щель, это прям большая дверь. Но мы должны понимать, почему обрывы эти происходят. Потому что, скорее всего, это тренировка перед временем Че. Да? А не просто это, скажем, вот желание там напакостить, какой-то условной там Швеции, Дании или, или Эстонии или кому-то еще. Нет, ну, ну да. кто так думает, это очень ну, примитивная история. Это тест-драйв, вот классный пример. Это тест-драйв вашей машины, которую вы хотите, возможно, купить, попробовать хотите, как она едет. И какие последствия вот этого тест-драйва будет для этих стран. Как быстро они этот обрыв смогут устранить. Какие последствия вот во времен между устранением и нанесением вот этого ущерба. Что конкретно происходит. Поэтому на самом деле Европе сейчас нужно нарабатывать какую-то абсолютно новую м -м, принятие решений по поводу угрозы их небезопасности. Потому что по сути, и многие говорят, и я разделяю эту точку зрения, что Россия давно уже воюет с Европой. Но и то, что мы называем это гибридной войной, и то, что эта война не начата, ну, это просто юридическая казуистика. На самом деле война давно идет. И война довольно сложная для Европы. И закрывать глаза, говорить, что ее не существует, прятаться от нее, мне кажется, сейчас уже... Поздно. В этом смысле Российская Федерация давно уже перешла красные линии все, и перейти для нее еще одну красную линию, по большому счету, уже не возникает каких-то больших вопросов. Вот поэтому сейчас активизировался Макрон, Стармер, Мерц в Германии. Поэтому прямо своими вещами, своими именами пытается называть та же Урсула Фундерляйн с Еврокомиссии. Они говорят очень просто, если мы сейчас не способны консолидироваться и объединиться и понять весь уровень угроз, которые идет Российской Федерации, но ну, просто Евросоюза может э, не быть в какой-то момент. Уже никто не говорит про то, что сильная Европа, не сильная Европа. Просто остается Европа как таковая, как субъект международных отношений или не остается. Вот этот э, с фильма Матрица выбор, по сути, сейчас стоит между этими э, странами. Красная или синяя таблетка, да? Вот этого ключевого понимания мне кажется не хватает в странах большой так называемой европы потому что те кто например вообще на западной европе думают что это далеко америка думает что это как там трамп говорил за красивым океаном они находятся да вот а на самом деле в ару цифровых цифровых технологий гибридные угрозы выходят на такой уровень что для них не ни территория не и пространство ничего не станет проблемой, если Российская Федерация захочет дестабилизировать ту или иную страну, тот или иной регион. Поэтому да, нужно быть к этому готовым.